Знаешь, когда я начинал только служить, что происходило? Вроде бы уверовал, и тут у меня проявляется, врачи ставят мне диагноз, звонят родным и так далее, говорят, онкология, рак, сделали несколько дырок, посмотрели, проблема. Что дальше делать? Ну что делать? Умные есть? Решить проблему кто-то может эту? Когда у тебя заражение крови? полная башка там песка и всего остального, и все это уже заштопали, это все внутри осталось у шестилетнего ребенка. А знаешь, что я делал? Я приходил, это не было, эта церковь была другая церковь, я приходил в церковь и ложился. И славил Бога. Так, так. Как угодно. Иисус, слава тебе. Врачи говорили, два месяца жизни у вас. Будем оперировать, но гарантий никаких. Два месяца жизни. Ну ты знаешь, Бога, которого нет. Почему-то, когда я пришел в его дом, вот уже прошло с того момента 20 лет, больше 20 лет. Все нормально, я вроде бы... Так, есть Бог или нет? Надо просто знать, где его искать. Знаешь, как говорят народе, есть водные места. Места надо знать. Или, знаешь, вот год назад, чуть, -чуть больше тоже, начали меня одолевать всякие там болезни, и многих вас, наверное, интересовал этот вопрос, ой, что с пастырем происходит. Ну, я решил вам чуть-чуть рассказать. И по городу мы ехали, и встретили Сашку, где-то, по-моему, Сашка здесь есть. Юрий говорит, о, он не ходит в церковь. Подходим к нему, как-то в городе ехали. Привет, привет. Саня, ты тут? Ты это видел я его? Во, благословляю тебя. Ты что это самое, давно тебя не видели, что-то в церковь не ходишь? Да, говорит, я так расстроился, говорит, пастырь заболел, Бог не исцеляет, и я перестал в церковь ходить. Так было, Саня, да? Знаешь, мы поговорили, попроповедовали брат в церкви. И люди думают, наверное, пастор церковь не ходил. Нет, я просто ходил в церковь, это чуть больше года назад было, я где-то месяц, наверное, или даже больше, я уже просил себе, как бы, говорю, я уже устал, Господи, я уже поработал, я уже столько сделал, только покаялся, сразу пошел, проповедовать уехали с женой, как бы. Подробные истории в книгах написаны, можете читать, кого интересует. Через шесть дней мы уехали на миссию. И, а до этого я Библию вообще не брал. И я уже говорю, Господи, я уже устал говорю, я уже готов уже все, в вечность, говорю, помереть и так далее. Вот Саша свидетель, Наташа, они все такие злые на меня были. Никто меня не поддерживал. Леся с Ромников не поддерживал. Юрий Федорович, он как полкан был тоже такой. Я говорю, все, устал. Юля меня не поддерживала, Один я, в общем, пришлось с ней бороться, сражаться. И, знаешь, я получил опять слово от Господа. Господь мне сказал коротко, знаешь. Он так, как между прочим. Знаешь, я вот это мучаюсь месяца два уже, прошу, Господи, уже все, ну устал уже, тело все это не работает уже, все болит. Я говорю, все, Господи, забери, я готов. Я все эти года все тебе отдавал, готовился. Да, Господь говорит, посмотри на Илью. Я говорю, да, я понял. Он очень коротко сказал, знаешь, как тогда в 6 лет, не умрешь, но будешь жить. Или как когда я первый раз увидел Юлю, он сказал, это твоя жена. Ну, я пошел ее забрал, замотал, говорю, заверните. Поэтому с Богом выгодно. Просто, знаешь, целый год я не в состоянии. Это сразу не произошло, но целый год и я думал, приходить на служение лежать здесь. Я думаю, о, если Сашка соблазнился один, не знаю, сколько бы соблазнилось, если пастор пришел здесь и лежит, представляешь? Я не в состоянии, чуть мог посидеть или там прославить Господа, и мне надо было лежать, не в состоянии был. И мне стелили там, грубо прославление знаю. И я там был за кулисами, я лежал, проповедуют. Никто меня не видит. Аллилуйя! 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 Поэтому надо знать действительно, где рыбные места. Петр, он сразу понял, где рыбные места. И он сразу на колени, я грешный человек, Господи. Поэтому я знаю, где рыбное место. Это в церковь, я пришел, если умру, то в церкви. Чтобы никого не соблазнить, мне там стелили, или там, или там стелили. И я лежал, аллилуйя. И знаешь, часто с людьми, с натыками, когда разговариваешь, и даже проповедники такие есть, которые говорят, ну или он там где-то заднюю включил, что-то где-то не понял Бога, что-то не так, тут он огонь с неба сводил, там, еще какие-то чудеса делал. Послушай. Самое крутое, или он слушал Слово Божье, или он остался дальше исполнять волю Божью. И самое крутое, что было в жизни Илии, это финиш был, когда огненная колесница пришла, и Илия вознесся на небеса. Аллилуйя! Большее произошло потом, когда многие крест поставили. Казалось, это все Илия, многие до сих пор читают, и они Та, там огонь не сходит или еще чего-то на какие-то душевные вещи смотрят. Но самое главное не это. Самое главное. Вы улавливаете мысль, да? Вот это является самым главным. Чтобы Господь нас забрал. Аллилуйя! Поэтому я просто понял, посмотри на Илию, я взял, хотя я знал, что Илия там минимум еще 14 лет после этого служил, а вообще еще больше может быть, даже то, что просчитать можно, это минимум 14 лет. Он там учеников поставил, там царей помазал и так далее, Бог сказал ему, что делать. В общем, десятилетие, можно сказать, процесс, да? И самое великое, оно произошло потом. Поэтому, когда Бог сказал, посмотри на Илью, мне уже было все равно, там, болит, не болит, что там дьявол говорит, что там смерть говорит, что плоть говорит. Важно, что говорит Слово Божье. Ранами Господа мы исцелены. Аллилуйя! Кто-то получает ответы для себя, нет? Вы теперь знаете, как проповедовать? Это ж прикольно. Прикольно, когда они начинают дуться, не знают, что и как. Это ж так классно. Я вообще так любил проповедовать, для меня это... Мы всегда соревновались, сто больше людей пока я в день. Да сейчас мне надо перед вами стоять, проповедовать и так далее. Лучше всего это вау, когда на улице у одного, второго, третьего везде направо. Это... Кто-то понимает меня? Да. И поэтому, когда Господь Он сказал: "Посмотри на Илию", я понял, что огненные колесницы еще впереди. Aleluia!